Гребут кто-то под именем. О морях и не мечтаю, телевизор мне природу заменил. Что было вчера? А где вам столько продуктов-то на посуде? У меня чай одна корова, Мурка, а не стадо. Ну как же тебе не стыдно, матрос? Мы же договорились, что на Новый год всех ребят приглашаем к нам, простоквашино. Ты посмотри, какие ребята хорошие, веселые, нарядные. Чем больше гостей, тем больше друзей, тем праздник веселее. Вот мне веселее будет, если ты посуду за ними сам вымоешь. Не работает. Опять вы ссоритесь. Посуду вместе будем мыть и праздновать будем вместе. Вот, смотрите, как у нас в Простоквашине хорошо. Свежий воздух, вон елка. Садитесь, дети, чувствуйте себя как дома. Мне кажется, или кого-то тут не хватает. Ребята, не видели Деда Мороза? Будем искать. Дед Мороз! Дед Мороз! Большие. С Новым годом поздравляю! Счастья, радости желаю! Посмотри-ка, елки дива! А кругом все так красиво! Ура! Дед Мороз пришел! Что я никогда на Новый год не приглашаю. Я решила Деда Мороза украсть, а
мы с подругами предупредить вас хотели. Да, видно, не успели. Зачем же Дед Мороз-то ей понадобился? Лето хочет в своем дворце Новый год устроить, все подарки себе забрать. Но там же жарко, Дед Мороз растает. Совсем я позабыла. Ведь есть у меня карта, как пройти ко дворцу, подскажешь. Ты только порвалась она. А давай скорее найдем все части нашей карты. Давай. Люди без опаски, без два.
я водяной. Поговорил бы кто со мной, а то мои подружки, пиявки, лягушки. Фу, какая гадость! Эх, жизнь моя жестянка! Так похолодало, и что-то сухости здесь мало. Я так замерз, бросать в дрожь, хоть ты, комар, меня не трожь. И где красавица-подружка? Сейчас придет, прямо душка. В болоте со скорузлою корягой живой, как перст большой зеленой жабой. Жабочки свои рассказываю сказки. А ты мало того, что развалился посреди болота, так еще и ныть начинаешь. Кукубарёнок, что стряслось? Твое болото взорвалось? Да что за шутки у тебя? Дошел слушок тут до меня, что детям больше ты по нраву, а про меня забыли все давно. Так вот, чтобы это доказать, что я еще красива, молода, стройна, я вызываю тебя на танцевальную дуэль, а дети пускай решают, кто из нас лучше. Стройна она. Ты уже не та, что раньше. Да к тому же, победа будет за мной. Посмотрим. Я так легко не сдамся. Давай, диджей, включай пластинку. Сейчас я буду танцевать. А ты, мой дорогой, смотри, не упади. А то рассыпешься, и как я тебя потом собирать буду? Команду наберу, мы вас порошок сотрем. Ну, смотри. Все двери все. А вы, дети, молодцы. Спасибо. Давайте садимся. Спасибо. Пошли. Объясни нам, где он, где он, где он.
Конечно, мы народ горячий и не бросим нежности телячьих. Мы зато телячьи души любить людей, любить людей, любить людей и пить поклуши. Сразу ахнет, и для кого-то жаль нам запахнет, а кое-что за пазухой мы держим. Подходи-ка нам, подходи-ка нам. Я тут лежу. О, какие тут у нас красотки к нам пожаловали. Верните немедленно детям их вещи, вы же их напугали, без спроса их вещи забрали. Извинитесь скорее перед детьми. Ну ты сама-то подумай, мы разбойники. Разбойники? И что? А вот что. Раз уж мы... Дадим вам кусочка. Спасибо вам, разбойник. Да платишь и скорее. Ну, пожалуйста. Спасибо. Известно, мы народ горячий. И не бросим нежностей телячьих. Мы любим мы зато телячьи души. Звезды! Маша, ты меня вообще слушаешь, а? Да кто? Я как елка не... будет без звезд? Ведь скоро Маша, Новый год! Медведь. Маша, ты меня слышишь, а? Миша, ну что ты такой серьезный? А медведь не разговаривает. Выросла же вроде, ведет себя как маленькая, а? Маш! Миша! Маша! Как я рада, что встретила вас! Привет! Что вы ссоритесь? Случилось что-то? Да вот, звезды с елки утащила, а отдавать не хочет. Верни нам звезды, Маша. Да верну я вам ваши звезды. Только вот не все так просто. Дайте мне подарок, и я вам тоже верну. Ишь, чего удумала? Ты сначала нам звезды верни, а о подарке потом поговорим. Хорошо, хорошо. Сейчас все будет. Прости, но кажется, их потеряла. Миш, ну не расстраивайся. Смотри, что я нашла. А, это просто бумажка. Так это же часть нашей карты. А, так она вам нужна. Как ты там сказала? Часть карты? Да-да, часть карты. Вот найдете все звезды, я вам и верну вашу часть карты. А потом... Ребята, поможете нам скорее найти все-все звездочки? Да. Давайте скорее несколько человек. Давай, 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 давай,
лисы, а лисы о жареных хвостунах и дураках. Ребята, а вы не видели кота Базилио? Нет. Где же этот кот? Эти хвостуны и прославлять судьбу свою должны. Какое небо! Ну ты и вырядился! Да ты на себя-то посмотри! Зубы выпали, хвост обрез, и шерстка уж совсем не та. Ах ты! Ну сейчас получишь по полной! А вы чего тут? А ну идите своей дорогой. Деда Мороза лето украла. А мы узнали, что у вас есть еще одна часть карты. А тут-то вы что ищете? Ищите в другом месте. Узнали мы, что у вас последняя часть карты. И пришли попросить о помощи. Лиса, Алиса. Вот, а вы что, как бедный родственник? Отдайте нам, пожалуйста, здесь последнюю часть карты. Здравствуйте. Ну, господи, обрежьте нас потом, ладно? Да. А вы вот докажите этому старому, поздно, что я очень еще я так молода и красивая. И много еще чего могу. Помощь. А давайте устроим соревнования. Кто победит, тот и оказался прав. А ребята нам помогут. Вот Базилио, Лиса, Алиса, набирайте себе команды и подводку в сотню. Да идите все. Вон ковбой идет. Мы должны взять шарик, пробежать с ним вокруг елки. Вот так. Да, но не тратится. И следующему, и он должен пробежать точно так же. А сами назад стоит. Да. Сами назад убегаем. Чья команда быстрее пробежит, тот и выиграл. Поняли? Давайте. Раз, два, побежали. Они вот на перекрестке так курсов. Такой трафик был. Thank you.
обманули. Победила дружба. Надо было им сказать. Смотрите, ребята, что у нас получилось. Какая у нас красивая карта. Видите? Не все так просто. Видишь, на дороге к экзамену нам придется выполнить несколько заданий. Как же мы их с тобой выполним? Так ведь нам ребята помогут. Какое же там первое задание? Тут написано, что вдвоем мы сможем попасть в замок. Но только если мы... не попадем мы в замок. Нам нужны друзья. А для этого нам нужно провести парад костюмов. И что же нужно для этого сделать? Все очень просто. Ребята, среди вас есть принцы и принцессы, короли и королевы? Выходите скорее. Это принцы, принцессы, короли и королевы. Остальные пока сидите. Пистолет возьми. Сидите, я забыла. Медведь, маленький Мишка, тоже бежит. Зайчатки, зайчатки, зайчатки. Тоже. Тогда аплодируем зайчик. Вот там. Это медведь. Это медведь. Это медведь красивый. С вами вы зайцы. А кто у нас еще остался? Давайте выходите. Сказочные герои. Героев или мультфильмов, или сказок. Кто-нибудь есть у нас? А ты же у нас принцесса. Иди еще раз. Так, еще один раз. Принцессы здесь сидят на местах. Кто же сказочные герои? Марины, мушкетеры.
помогите нам, а то мы сами не отгадаем. Итак, первая загадка. Если лес укрыт снегами, если пахнет пирогами, если дома елка ждет, что за праздник? Новый год! Хорошо, хорошо, сейчас будут загадки посложнее. Запорошила дорожки, разукрасила окошки, радость детям подарила и на санках прокатила. Я забыла. Похоже, вы отгадали все мои загадки. Похоже, я все забыла. Придется мне вернуть вам вашего Дедушку Мороза. Но ведь если я вам его верну, то вы про меня все забудете. Да что ты, Лет? Дети же тебя любят. Правда, дети? Да! Похоже, я и правда была не права. Простите меня. Простили бы? Нет. Ты чего? Спасли меня, проявили свою смелость, ловкость. А давайте теперь покажите мне, как вы умеете танцевать и веселиться. Вам Пабло молодой.
темные, а дымы веселые. Набросаем мишуру, продолжаем мы игру. Снежинки, рыбки золоченые, огоньки веселые, набросаем мишуру, продолжаем игру, мы повесим шарики, а потом фонарики, а потом еще дождики, не забудем про снежинки. Хорошо, дед молодой.
рок-н-ролл. Thank you.
Погоняй, вот.